Макс, ты что там голубей гоняешь? Макс, ты голубей не трогаешь там? Смотри, мне кот ученый. Голубей не трогай. 5-минутная пробежка. Называется 5-минутная пробежка голубей. Трошки. Вот такие вот попугаи. Вот такие попугаи. Ну, короче, снимем тех, что в горе. Я так думаю. Де вони там? Щось видно. Щось видно. Щось ветер кончился. Ветер кончился и все. И все. Вон труба еле дымит. Ветра нема. Ветер, называется, кончился почему-то. Не вовремя погнали. Ну, как-то так. Как-то так. Чиргыкают. Как-то так. Ну, над хатой все равно стоят и без ветра. И без ветра некоторые полетать захотели. Примерно так. Примерно так. А там белохвостая залезла. И 4-3 залезла. Это серая. Сивый белохвостый. Де вони? Десь тут. Десь тут. Высоковато залез. Ну как высоковато? Она средненькая где-то там. Примерно. Что чибрики лазите тут? Попугаи. Чибрики, попугаи. Не хотите летать? Ну, а те он немножко колбасят. Серый высоко залез. Белохвостый. Кое-кто полез, короче. Кое-кто полез. Так, попробуем сейчас белохвостую найти. Десь там на белом облачке 3 штучки колбасят. На белом облачке 3 штучки на солнышко опять чирикают. А? Любят на солнце идти. Гады. Любят на солнце идти. Ну, хай колбасят. Прилетят, будем так сказать. Прилетят, никуда не денутся. Так. Немножко пробежались. Шо повыпадали на проводе чибрики. Всем привет, ребята. Гонщикам, кто гоняет. И не гонщикам, всем голубятникам привет, короче говоря. Так, ну что, пошел на солнце, гата. И ничего, придет. Всем пока.